Quisado de SSR, Vladimir Karpov. Ladies and gentlemen, the President of the United States of America and the First Secretary of the Union of Riders of the USSR, Vladimir Karpov. Уважаемый господин президент. Dear Mr. President, дамы и господа, товарищи, ladies and gentlemen, советские писатели приветствуют вас в своем доме литераторов. На встречу с вами приглашены наши коллеги, известные деятели культуры, мастера других видов искусств, художники, композиторы, режиссеры и артисты кино и театров, архитекторы и ученые. The Soviet writers welcome you to their home of the literary community. At this meeting with you, we have invited our colleagues, famous activists in the fields of culture, masters of other kinds of arts, artists, composers, producers, painters, artists of film and theater, architects and scientists. Все мы рады встретиться и побеседовать с вами в дни такой ответственной встречи на высшем уровне. Мы с большим интересом следим за ходом ваших переговоров с Михаилом Сергеевичем Горбачевым. Не зная всех подробностей тет-а-тетных бесед, мы все же в силу своей профессии, которая порой дает возможность понять отношения по тону, жестам и даже взглядам, нам кажется, что между вами и Горбачевым за четыре встречи установились не только деловые, но и добрые человеческие отношения, что, несомненно, способствует укреплению доверия и положительному решению проблем, ради которых вы встретились. We are all very pleased to meet with you and to chat with you during the days of such responsible summit meeting here. It's with great interest that we follow the progress of your negotiations with Mikhail Sergeyevich Gorbachev. Of course, not knowing the details of the one-on-one discussions, we nonetheless, because of our professions, which at times allows us to understand relations by their tone, by the gestures, by the way people look at each other, seems that between you and Mr. Gorbachev, over the last three meetings, you have established not only business-like relations, but even good human relations, which undoubtedly promotes and strengthens trust. And in a positive way allows one to solve problems, which is why you have met here. В этом доме, господин президент, происходит очень много интересных творческих бесед между работниками искусства. Здесь встречаются добрые приятели, говорят откровенно и запросто. Нам бы очень хотелось, чтобы сегодня состоялась именно такая беседа традициях этого дома, и мы станем интересными друг другу и полезными собеседниками. In this house, Mr. President, what happens here is very often we have interesting creative discussions among fellow artists. Here we have good friends who meet and talk candidly and talk together very simply. We would like very much that today we have precisely this kind of a meeting,
that we talk here in the ways of the tradition that have been established in this house, and we will become interesting to each other, and we will become useful interlocutors. Обычно наши разговоры происходят за бокалом вина или стаканом пива. Давайте не будем изменять и этой нашей традиции. И поэтому позвольте, господин президент, пригласить вас и всех присутствующих к столу, или, как говорят у нас, к трапезе. Very often we have discussions here, which take place over a glass of wine or a glass of beer. So let us not change this tradition either. And therefore, allow me, Mr. President, to invite you and all of the guests here to the table and partake of the meal. Некоторые товарищи хотят произнести несколько слов. Первое слово давайте представим известному советскому писателю, очень уважаемому нами, главному редактору популярного не только в Советском Союзе журналу «Новый мир» Сергею Павловичу Залыгину. Пожалуйста. Well, a few persons here with us today want to say a few words. And first we give the floor to a very well-known writer and the editor-in-chief of the monthly Novy Mir, writer Sergei Zalygin. Господин президент, господа американские гости и мои коллеги и товарищи. Mr. President, our US colleagues, our US guests, my colleagues and comrades. Я хотел бы начать с того, что уже имел счастливый случай встретиться с вами, господин президент, в Вашингтоне. I would like to start by saying that I already had the happy opportunity to meet you, Mr. President, in Washington. А теперь, видя вас в Москве, не могу воспользоваться возможностью сказать вам несколько слов о своем собственном восприятии тех задач и решений, которые вы нынче принимаете или отвергаете, как лидер глубоко и искренне уважаемого нами народа. And now, seeing you here in Moscow today, I can't pass up the opportunity to talk to you about the tasks and decisions that you, as the leader of the people that we sincerely respect, approve or reject. При этом я отдаю себе отчет в том, что Америка гораздо меньше знает нас, чем мы Америку. And I do realize that we are less known in America than the Americans are here. Достаточно сравнить распространение русского языка в Соединенных Штатах и английского в Советском Союзе. Suffices to compare the proliferation of the Russian language in the United States and of the English language in the Soviet Union. Именно с этой точки, именно в этой связи мне хотелось бы сказать вам как можно более коротко о своей жизненной концепции, концепции советского гражданина.
And in this connection, I would like to tell you briefly about my concept of life, my concept of Soviet citizen. Итак, не только я, но и мои родители, русские интеллигенты в первом поколении, как и выдающиеся умы России, гораздо более отдаленных поколений, уже воспринимали мир в двух ипостасях. And not only myself, but also my parents, who were Russian intellectuals in the first generations, as well as the people and intellectuals before them, perceived the world on two planes. В двух тенденциях. In two tendencies. Одна – это стремление к непрерывному, индивидуальному и неограниченному обогащению. One of them is the striving for an incessant enrichment. И другая строилась на убеждении, что этот принцип попросту не может быть единственным. And the other one is the conviction that this principle cannot be the only one. Потому что это кратчайший путь к апокалипсису, извините. Because this is the shortest way to apocalypse. Что ему поэтому должна противостоять некая альтернатива. So there must be an alternative to this principle. И это была социалистическая альтернатива. This alternative happened to be the socialist alternative. Не скрою, что я и сейчас не знаю достаточно точно, что такое социализм. I would admit that even now I do not know precisely what socialism is. Но я убежден, что без поиска социалистических форм существования будущее теряет смысл. But I am deeply convinced that without searching for the socialist forms of living, future becomes senseless. Именно этим, выработкой подлинно социалистических понятий, мы и заняты в эти годы. And these years we are engaged in trying to seek new forms and methods of socialist notions. Я знаю, и это для меня бесспорно, что не социализм изобрел и осуществил на практике мировые войны. I know for sure, and I don't have any doubts about that, that it was not socialism that invented and put into practice world wars. Опять-таки, как средство обогащения и перераспределения богатств всего мира. Again, was as the means of redistribution, of enrichment and redistribution of riches in the world. Что не он первый изобрел и применил на практике первую атомную бомбу, от которой мы все до сих пор не можем отделаться. Again, socialism was not the one to invent and put into practice and to use a nuclear atom bomb, and we can't get rid of it ever since. Я и сегодня задаю себе вопросы. Как бы выглядел нынче мир, как бы шли московские переговоры 29 мая, 2 июня 1988 года, если бы ни один человек в Америке не получал бы ни одного цента прибыли от производства оружия? A question arises about the vision of today's world and about the talks that you're having here from the 29th of May to 2nd of June 1988. What would happen if nobody at all in the United States would get not a single cent of profit from armaments? Я отдаю себе отчет в том, что чем выше эти прибыли, иначе говоря, чем выше производство всеобщей гибели, тем обеим сторонам труднее договориться о разоружении. And I do realize that the higher the profits are, that means the higher the production of the methods of annihilation, of universal annihilation, the more difficult it becomes to talk and about disarmament and to make decisions in this sphere. Мне также приходит в голову, что Америка, обладая колоссальным экономическим потенциалом и великолепной организацией труда, могла бы с гораздо меньшими жертвами, чем мы, построить социализм. It also occurs to me that the United States, having a gigantic economic potential and a high level of organized labor, could build socialism with less sacrifice than we have. Но она этого не хочет, и это ее хозяйское дело.
But the United States does not want to do that, and it's, of course, the business of the United States. Уверяю вас, что у меня нет и не может быть никаких претензий по этому поводу ни к одному американцу, тем более к вам лично, господин президент. And I can assure you, Mr. President, that I don't have any complaints in this respect to any citizen of the United States, and specifically to you personally. Я хотел бы только одного, чтобы и вы принимали мои убеждения и мое опыт ради них. So let's respect each other's ideals, and let's bow to the sacrifices that we have suffered. Ибо рано или поздно, но обязательно выясняется, что жертвы какого-либо одного народа становятся бесценным опытом для всего человечества. Господин президент, область искусства, кино, близкое вам искусство. Да мы и сейчас за столом немало говорили об этом, поэтому мне кажется, нужно бы, чтобы выступил наш секретарь, руководящий киноискусством Елен Климов. Пожалуйста. Mr. President, cinematography is a field that is very close to your heart, and here at the table we've talked about this during our lunch, so I think it's time to give the floor to the Secretary of the Cinematographers Union, Mr. Elem Klimov. Я первый раз в своей жизни выступаю в присутствии американского президента, поэтому я тоже с записочкой. It's for the first time in my life that I speak in the presence of the U.S. president, so I have my notes too. Господин президент, вчера, когда мы познакомились в Кремле с вами, вы сказали, что когда вы снимались как актер, у вас всегда были конфликты с режиссерами. Mr. President, you said yesterday when I was introduced to you at the Kremlin, you said that when you were in the movies working as an actor, you always had conflicts with directors. У советских режиссеров, кинорежиссеров за прошедшие десятилетия конфликтов с актерами не было, как правило. And the Soviet directors during the past decade usually did not have any conflicts with their actors. У них были конфликты со совсем другими людьми. They did, however, have conflicts with quite another breed of people. Поэтому за прошедшие вот сейчас два года нашему союзу кинематографистов пришлось проделать огромную работу. So during the past two years, our union of cinematographers had to do a lot. По возвращению многих и многих фильмов в действительность. Они были у нас арестованы, эти фильмы. Более 100 фильмов. To bring back to life over 100 movies that had been arrested and were under arrest. И эта работа еще продолжается. And we are keeping up with this work. Вот здесь в зале сидит режиссер Александр Аскольдов. Может быть, уникальный случай, так сказать, в кино эпохи застоя. And here in this room with us is the director, Soviet director Александр Аскольдов, who is presenting by his personality a unique case, maybe from the period of stagnation. Он как режиссер снял свой первый фильм в 67 году. As a director, he shot his first movie in 1967. И этот фильм только сейчас, я думаю, это относится к тому, что железный занавес во многом уже рухнул, но вместо него возник какой-то информационный и, как у нас говорят, целлулоидный занавес. If that is indeed so, if the results of the poll are correct, this is a source of surprise. And I believe this relates to the fact that the Iron Curtain has, in fact, almost collapsed. Mr. President, you are going to leave your position soon. И, возможно, станете безработным. And you'll join the ranks of the unemployed, maybe. Тогда вспомните свою прежнюю профессию. Возвращайтесь в кино. But you can always come back to the movie business. И если американские режиссеры вам не предложат каких-то ролей, приезжайте к нам, милости просим. And you, if you're not offered any scripts or roles by the American directors, then come back to the Soviet Union, and we'll give you those. Спасибо. От художников просил слово председатель Союза художников Андрей
Васнецов. Now I would like to give the floor to the chairman of the Painters Union of the Soviet Union, Mr. Andrei Vasnetsov. Господин президент, американские гости, дорогие товарищи, я тоже буду читать по бумажке, потому что я тоже первый раз выступаю в присутствии президента. Dear colleagues, US American guests, comrades, I will also be consulting my notes because it's the first time that I speak in the presence of the US president. Нашему отечественному искусству всегда была присуща идея общности людей, их духовное единение при всем разнообразии интересов социальных и национальных. Эти традиции присущи всем видам искусства, в том числе изобразительным. Our national art, in our national art, always was inherent something of an entity, of a unity, even though forms and methods were entirely different. And this totally concerns fine arts. Искусство обладает огромным нравственным потенциалом. The fine arts has a large moral potential. Но мы сегодня убеждаемся, что необходимы усилия, чтобы защитить его от духовной эрозии, сохранить от сознательного или бессознательного разрушения. But we are becoming convinced today that we have to exert every effort to protect it from spiritual and moral erosion, to protect it from destruction, whether conscious or unconscious. Народный гуманизм нашего и мирового искусства – это те заботы, те реалии, которые совпадают с общечеловеческими задачами сохранения мира на Земле. Задача спасти человечество от уничтожения, дать ему будущее, если погибнет род людской, то потеряет смысл все остальное, в том числе и искусство. People's humanism, as both in our country as in the world, should be the major point of art, and we have to use it to protect humanity from total annihilation. Мне кажется, что особенности общественного обновления нашего. Practically nothing about our art. Это ненормально. Мне кажется, что искусство может быть больше, чем оно думает о себе. This is not a normal situation, and I think that art should play a major, more important role. Есть изречение, когда пушки говорят, музы молчат. Хочется переделать этот достаточно мрачный афоризм и сказать так, когда говорят музы, пушки молчат. Спасибо. There is a saying that when cannons speak, muses are silent. And I would like to make another saying from this macabre uttering, and that is, I should say, when muses speak, cannons are silent. Thank you. Глубоко уважаемый господин президент, уважаемые гости, товарищи. Писатели на протяжении всей истории существования человечества отражали в своих книгах судьбы государств и отдельных людей. Most highly esteemed Mr. President, colleagues, ladies and gentlemen, guests, writers over all of history of the existence of mankind have reflected in their books the fates of states and individual people. Наш 20 век, несомненно, является самым насыщенным, грандиозными и социальными потрясениями и достижениями в науке и технике. Достаточно напомнить только две мировые войны и появление атомного оружия. Undoubtedly, our 20th century is a century that is most fraught with grandiose social upheavals and accomplishments in science and technology. Suffice it to remind one of merely the two world wars and the emergence of nuclear weapons. До недавнего времени главы государств заботились о том, чтобы побольше накопить оружия и в случае войны побольше уничтожить людей на стороне противника. And until recently, the head that you are planning to write a book, yet you have had some doubts. This is not a simple
and not an easy task. After the meetings with us, we are absolutely certain that you will write this book, because as the saying goes, whoever you deal with, that's who you'll learn from. Мы желаем вам, господин президент, плодотворно завершить вашу высокую миссию. И позвольте еще раз поблагодарить от всех присутствующих за эту встречу. Нам, конечно, очень хотелось бы, чтобы вы поделились с нами своими размышлениями и пожеланиями. We wish you, Mr. President, that you fulfill fruitfully your noble mission and allow us once again to thank you from all of those gathered here at this meeting for being here. We, of course, would like very much that you would share with us some of your thoughts and some of your wishes. Well, as Henry VIII said to each of his six wives, I won't keep you long. Как Генрих VIII сказал каждой из своих шести жен, говорит, я вас задерживать не буду. Thank you, Vladimir Vasilievich. It's with some humility that I come here today. You here, writers, artists, dramatists, musicians of this vast country, are heirs to the seminal figures in many of the arts as they have developed in the 20th century Europe and America. I'm thinking of such giants as Kandinsky, Stravinsky, Stanislavski, Dostoevsky, to name a few, men whose vision transformed all of ours. Благодарю вас, Владимир Васильевич. Я прибыл сюда сегодня с сознанием некоторого смирения. Вы, присутствующие здесь, писатели, художники, драматурги, композиторы этой огромной страны, наследники выдающихся основоположников многих видов искусства, развившихся в 20 веке в Европе и Америке. Я, конечно, имею в виду таких исполинов, как Кандинский, Стравинский, Станиславский и Достоевский. И я называю лишь нескольких человек, видение которых преобразовало все наше мировоззрение. I've been very impressed with what I've heard just now. For my contribution to this dialogue, I thought I would deal here briefly with a question whose answer might open up some new insights for all of us. You see, I've been told that many of you were puzzled that a former actor could become the leader of a great nation, particularly the United States. What does acting have to do with politics and statecraft? Whatever possessed the American people to entrust this high office to me? То, что я сейчас слышал, произвело на меня сильное впечатление. В качестве моего вклада в эту беседу я хотел бы кратко разобрать вопрос, ответ на который мог бы для всех нас открыть нечто новое. Видите, как мне говорили, многие из вас озадачены тем, что бывший актер мог стать лидером великой страны, в частности Соединенных Штатов. Что общего между игрой на сцене, с одной стороны, и политикой, и умением управлять государством, с другой? Что вообще заставило американский народ доверить мне этот высокий пост? You might feel reassured to know you aren't the first to ask that question. Back in Washington, just about every member of the political opposition has been asking it for the last 8 years. Вы можете быть уверены, что вы не первые задаете этот вопрос. В Вашингтоне почти каждый представитель политической оппозиции задавал этот вопрос в течение последних 8 лет. And they're not the first. It's been happening ever since. Almost a quarter of a century ago, I announced that I was going to run for what turned out to be the first public office I ever held, governor of California. Yes, I had served as president of my union, the Screen Actors Guild. Yes, in that role, I'd led a successful strike by the union against the studios.
And yes, I had campaigned actively for a number of candidates for office, including candidates for president. But I was still known primarily as an actor. Они не первые. Это уже началось с тех пор, как почти четверть века тому назад я сообщил о своем намерении баллотироваться на первую в моей жизни правительственную должность, а именно на пост губернатора штата Калифорнии. Конечно, до этого я занимал место председателя моего профсоюза, гильдии актеров экрана. Да, в этой роли я руководил успешной забастовкой профсоюза против киностудии. И да, я активно участвовал в выборочных кампаниях ряда политических деятелей, включая кандидатов на пост президента. Не все же в основном меня знали как актера. In the movie business, actors often get what we call typecast. That is, the studios come to think of you as playing certain kinds of roles, so those are the kinds of roles they give you, and no matter how hard you try, you just can't get them to think of you in any other way. Well, politics is a little like that, too. So I've had a lot of time and reason to think about my role, not just as a citizen turned politician, but as an actor turned politician. В кинопромышленности актеров очень часто, как мы это называем, отливают из металла, то есть в киностудии начинают вас рассматривать как актера, исполняющего один определенный тип ролей. Таким образом, вам дают только такие роли, и как бы вы ни старались, вы не можете их заставить иначе о вас думать. В политике в какой-то степени тоже так. Поэтому у меня было много времени и причин продумать мою роль не только как гражданина, ставшего политическим деятелем, но и как актера, ставшего политическим деятелем. In looking back, I believe that acting did help prepare me for the work I do now. There are two things, two indispensable lessons that I've taken from my craft into public life. And I hope you won't think it excessively opportune if I use the words of a Soviet filmmaker to explain one of them. He was, after all, one of the world's greatest filmmakers. And so, like so many of your artists, indeed, like so many of you, belongs in a broader sense to all of humanity. Оглядываясь на прошлое, я думаю, что карьера актера все же помогла мне подготовиться к работе, которую я сейчас делаю. Тут два момента, два обязательных урока, которые я извлек из своей профессии и применил в общественной жизни. И я надеюсь, что вы не посчитаете это неуместным, если я воспользуюсь словами советского кинорежиссера, чтобы объяснить один из уроков. Он, как-никак, был одним из крупнейших режиссеров мира, и тем самым, как очень многие из ваших актеров, а в сущности, как очень многие из вас, является достоянием всего человечества. It was during the production of Ivan the Terrible when Eisenstein noted that in making a film or in thinking through any detail of it, which to my mind would include the acting of a part, in his words, the most important thing is to have the vision. The next is to grasp and hold it. You must see and feel what you are thinking. You must see and grasp it. You must hold and fix it in your memory and sentences, and you must do it at once. Это было во время постановки Ивана Грозного, когда Эйзенштейн заметил, что при постановке фильма или проработке отдельных его деталей, что, как я себя представляю, включает исполнение роли, необходимо иметь видение. Далее нужно усвоить и сохранить его. Вы должны видеть и чувствовать то, что вы думаете. Вы должны видеть и схватывать. Вы должны это удержать и зафиксировать в памяти и в чувствах. И вы должны это сделать моментально. To grasp and hold a vision, to fix it in your senses, that is the very essence, I believe, of successful leadership. Not only on the movie set, where I learned about it, but everywhere. And by the way, in my many dealings with him since he became General Secretary, I've found that Mr. Gorbachev has the ability to grasp and hold a vision
and I respect him for that. Воспринять и удержать видение, зафиксировать в чувствах – это и есть квинтэссенция. Как я считаю, успешного руководства не только на киносъемке, где я об этом впервые узнал, но и везде. И, кстати, на основании многих контактов с ним, с тех пор, как он стал генеральным секретарем, я нашел, что господин Горбачев обладает способностью осваивать и удерживать видение. И я его за это уважаю. The second lesson I carried from acting into public life was more subtle. And let me again refer to a Soviet artist, a poet, again one of the world's greatest. At the beginning of Requiem, Anna Akhmatova writes of standing in a line outside a prison when someone in the crowd recognizes her as a well-known poet. Второй урок, перенесенный мною из опыта актера на общественную жизнь, был более неуловим. И разрешите мне опять сослаться на советского представителя мира искусства, на поэтессу, опять-таки одну из величайших в мире. В начале «Реквиема» Анна Ахматова пишет о том, как она стоит в очереди у тюрьмы, когда кто-то в толпе узнает ее как крупного поэта. She continues, then a woman standing behind me, whose lips were blue with cold, and who naturally enough had never even heard of my name, emerged from that state of torpor common to us all, and putting her lips close to my ear, there everyone spoke in whispers, asked me, and could you describe this? And I answered her, I can. Then something vaguely like a smile flashed across what once had been her face. И она пишет следующее. Тогда стоящая за мной женщина с голубыми губами, которая, конечно, никогда не слыхала моего имени, очнулась от свойственного нам всем оцепенения и спросила меня на ухо. Там все говорили шепотом. А это вы можете описать? А я сказала, могу. Тогда что-то вроде улыбки скользнуло, потому что некогда было ее лицом. That exchange, can you describe this? I can, is at the heart of acting, as it is of poetry and of so many of the arts. You get inside a character, a place and a moment. You come to know the character in that instant, not as an abstraction. One of the people, one of the masses, but as a particular person, yearning, hoping, fearing, loving, a face, even what had once been a face, apart from all others. And you convey that knowledge, you describe it, you describe the face. Вот этот вопрос и ответ, а это вы можете описать? Могу. Лежит в основе игры на сцене, а также и поэзии, и очень многих других видов искусства. Вы входите в личность персонажа, в место, в момент. Вы знакомитесь с персонажем в этот момент не как с отвлеченным понятием, не как всего лишь с одним из представителей народа, не как всего лишь с одним из представителей масс, но как с определенной личностью, жаждущий, надеющийся, боящийся, любящий, лицо даже то, что некогда было лицом, отдельное от всех других. И вы передаете то, что вы знаете. Вы это описываете, вы описываете это лицо. Pretty soon, at least for me, it becomes harder and harder to force any member of humanity into a straitjacket, into some rigid form in which you all expect to fit. In acting, even as you develop an appreciation for what we call the dramatic, you become in a more intimate way less taken with superficial pomp and circumstance, more attentive to the core of the soul, that part of each of us that God holds in the hollow of his hand and into which he breathes the breath of life.
И довольно скоро получается, по крайней мере, со мной, что все труднее и труднее загнать любого представителя человечества в усмирительную рубашку, в какие-то жесткие рамки, в которые все как-то должны втиснуться. Когда играешь на сцене, вырабатываешь понимание того, что мы называем драматическим. В сердце начинаешь меньше интересоваться поверхностной помпой и пышностью и делаешься более внимательным к недрам души, к той части каждого из нас, которую Бог держит в своей ладони и в которую Он своим дыханием оживотворяет. And you come to appreciate what another of your poets, Nikolai Gumilev, meant when he wrote that the eternal entrance to God's paradise is not closed with seven diamond seals. It is a doorway in a wall abandoned long ago, stones, moss, and nothing more. И начинаешь понимать, что имеет в виду еще один из ваших поэтов, Николай Гумилев, когда он пишет: не семью печатями алмазными, а в Божий рай замкнулся вечный вход. Это дверь в стене давно заброшенной, камни, мох и больше ничего. As I see it, political leadership in a democracy requires seeing past the abstractions and embracing the vast diversity of humanity, and doing it with humility, listening as best you can, not just to those with high positions, but to the cacophonous voices of ordinary people, and trusting those millions of people, keeping out of their way, not trying to act the all-wise and all-powerful, not letting government act that way. And the word we have for this is freedom. На мой взгляд, в демократии политическое руководство должно заглядывать за пределы абстракций и понимать огромное многообразие человечества. И делать это со смирением, как можно лучше прислушиваться не только к тем, кто на высоких постах, но прислушаться к разнообразию голосов простых людей и доверять этим миллионам людей, не мешать им на их пути, не стараться себя выставлять как мудрейшего и сильнейшего, не позволять правительствам себя так вести. То слово, которое у нас для этого имеется, это свобода. In the last few years, freedom for the arts has been expanded in the Soviet Union. Some poems, books, music, and works in other fields that were once banned have been made available to the public, and some of those artists who produced them have been recognized. 2 weeks ago, because of the work of the Writers' Union, the first step was taken to make the Pasternak home at Perdelkino into a museum. In the meantime, some artists in exile, the stage director Yuri Lyubimov, for example, have been permitted to return and to work. And artists who are here have been allowed a greater range. За последние несколько лет искусству предоставлено больше свободы в Советском Союзе. Некоторые стихотворения, книги, музыкальные произведения и произведения из других областей искусства, которые раньше были запрещены, стали доступными для общественности. И некоторые из этих людей мира искусства, которые их создали, получили признание. Две недели тому назад, благодаря усилиям Союза писателей, дача Пастернака в Переделкино превращена в музей. Тем временем, некоторым представителям искусства, находящимся за границей, как, например, режиссеру Юрию Любимову, было разрешено вернуться и работать. А представителям искусства, находящимся здесь, предоставлен более широкий диапазон действий. We in the United States applaud the new thaw in the arts. We hope to see it go further. We hope to see Mikhail Baryshnikov and Slava Rostropovich, artists Mrs. Reagan and I have seen perform in Washington, perform again in Moscow.
We hope to see the works of Alexander Solzhenitsyn published in the land he loves. And we hope to see a permanent end to restrictions on the creativity of all artists and writers. Мы в Соединенных Штатах приветствуем новую оттепель в искусстве. Мы надеемся, что она пойдет и дальше. Мы надеемся, что Михаил Барышников и Слава Ростропович, представители искусства, выступления которых госпожа Регина и я видели в Вашингтоне, будут опять выступать в Москве. Мы надеемся, что произведения Александра Солженицына будут публиковаться в стране, которую он так любит. И мы надеемся, что будут навсегда сняты ограничения на творчество всех деятелей искусства. We want this not just for your sake, but for our own. We believe that the greater the freedoms in other countries, the more secure both our own freedoms and peace. And we believe that when the arts in any country are free to blossom, the lives of all people are richer. Мы этого хотим не только для вашего блага, но и для нашего. Мы считаем, что чем больше свободы существует в других странах, тем более прочны наша свобода и покой. И мы верим, что когда в любой стране искусство может свободно процветать, жизнь всех людей обогащается. William Faulkner said of poets, although he could have been speaking of any of the arts, it is the poet's privilege to help man endure by lifting his heart, by reminding him of the courage and honor and hope and pride and compassion and pity and sacrifice which have been the glory of our past. The poet's voice need not merely be the record of man. It can be one of the props, the pillars to help him endure and prevail. William Faulkner сказал о поэтах. Но он мог бы сказать и о любом из деятелей искусства. У поэта есть то преимущество, что ему дано помогать страждущему человеку тем, что он возвышает сердце, напоминая ему о смелости, чести, надежде, достоинстве, сочувствии, жалости и жертвенности, которые были великим достоянием нашего прошлого. Голос поэта не должен быть лишь записью о человеке. Он может быть одним из столбов, опор, которые помогают ему переносить и преодолевать. Thank you for having me here today and for sharing your thoughts with me. And God bless you all. Благодарю вас за то, что вы меня сюда к себе пригласили и поделились со мной вашими мыслями. Да благословит вас Бог. Дорогие друзья, дорогие гости, перед началом нашей встречи я вам напомнил о нашей традиции, об открытых, откровенных разговорах за этими столами. Надеюсь, эти разговоры получились. Там, вот я вижу по вашим лицам, все вы улыбаетесь, у вас хорошие глаза, хорошие были у вас беседы за столами. Что касается выступавших здесь перед этим микрофоном, мне кажется, мои коллеги не обидятся, если я скажу, что вот если бы был какой-то негласный конкурс по соблюдению традиций, по откровенности, по теплоте, то первую премию надо дать за выступление господина президента, и не только потому, что он президент. Ladies and gentlemen, as I told you when we first came here, we have an established tradition, and I hope you followed it, and passing cards around and getting to know the people that you were talking to. I see a lot of faces, a lot of smiles. You must have had a good conversation. And as far as all the people who spoke here at the microphone, if we ever had a contest in terms of the candid nature of the speeches, in terms of all the warmth that's been expressed here, I think the president would certainly win. Thank you very much.